меня случайно камера выключилась. Ну, давайте продолжать. Два видео закачаю. Ну, я включаю. Да. Вот. Это ЛПС. Просто ЛПС. Это просто как-то котик был. Помню, фокус. Господи, почему так? Это был типа заказ, но типа заказ. Тут у нас тоже ЛПС, а мне тогда подруга достала. Я говорю, типа, такое что, Дарис? Ну, мы с ней друзья уже. Тут просто скетч. Это с канала. Кто пытался их срисовать и нарисовать свои окраски. Тут собачки. Собачки, сяба. Сяба. Сейчас. Вот, сяба. Ну, сяба. Просто. Короче, вот, ты нас с канала пыталась. Тут это любимый блогер. И тут тоже любимый блогер. Только в черно-белых тонах. В серо-белых. Немецкая овчарка, только хвост сильно большой. Котики. Нянь-котики. И мне нравится ее морда. И очки. Так, неплохо сделано. Ну, такие маленькие ляпки. Прям такие крошечные ляпки. Мне из этих всех нравится. Я сейчас покажу. Кстати, вот это... Ой, господи. Это привидение я сама придумала. Типа, сюда иди. Рисунок. Тут у нас собачка. У нее вселился злой дух у бабочки. Да, простите, если я бабочек плохо рисую. Вот. Все такой. Типа такой. Лоль, что ты меня трогаешь? Господи, не трогай меня. Это мой нелюбимый рисунок, не знаю почему. Мне он не нравится. Тут как-то все страшно нарисовано. Ну, тогда кексик тут все не портит. Это мой любимый рисунок. Ну, тут два моих любимых рисунка. Вот этот, нет, три. Вот этот и еще там будет один. Тут какой-то монстр. Не помню, как это называется, но она занесена в Красную книгу. В Китае вроде бы. Ящерка и кот. Это из Adobe. Африканское яйцо. Динго, кенгуру, меганион. Не помню, как его. Неон. И меганион Red Panda. Это был тогда с челлендж. Нарисую все в кучу. Я его сама придумала. Нарисовала. Тут просто я нарисовала каких-то котов недовольных. И руки. Тут у нас моя сестра, я, мой брат, моя подруга, мой друг. Но с этим другом мы сейчас не дружим. Да. Тут у нас такой кот. Кот. Я его сейчас начала рисовать. Да. Опять же этот кот. Кстати, это первый рисунок. Опять этот кот. С ним будут три рисунка. Ребята, это гиена из Вайлдкрафта. Это гиена, ребята, из Вайлдкрафта. Она своровала какую-то короля и утку. Она сидит в траве. Даже в черно-белых тонах. И это тоже черно-белых тонах. Это Бонька, моя собака. Не спрашивайте. Это Толк Грей, тоже моя собака.
Это маленькая себочка. Вот это такая шерстяная, как маленькая декоративненькая, такая вся в шерсти, типа спица. У него родители шпиц и беспородная. И у него тоже будка, да, есть. И Грейс, он с ним спит. И это последние почти рисунки. Какой-то, не знаю, просто нарисовала. Я люблю рисовать двуххвостных. И тут у нас акула и ящерка. Все, больше нету. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Да, пока, поки-поки.